Я волшебник, дед всевет, мне в обед всего 100 лет. Сказку начинаю, в гости приглашаю. К тем, кто сделал все дела, сказка в гости пришла. Теремок. Русская сказка. Стоит в поле теремок, он ни низок, ни высок. Бежит мимо мышка-нарушка, увидела теремок, остановилась и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» Никто не отзывается. Вошла мышка в теремок и стала в нем жить. Прискакала к теремку лягушка-квакушка и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Я мышка-нарушка, а ты кто?» «Я лягушка-квакушка, иди ко мне жить». Лягушка прыгнула в теремок, стали они вдвоем жить. Бежит мимо зайчик-побегайчик, остановился и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка, а ты кто?» «Я зайчик-побегайчик, иди к нам жить». Заяц-кок в теремок, стали они втроем жить. Идет лисичка-сестричка, постучала в окошко и спрашивает: «Терем-теремок, кто в тереме живет?» «Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка, я зайчик-побегайчик, а ты кто?» «Я лисичка-сестричка, иди к нам жить». Забралась лисичка в теремок, стали они вчетвером жить. Прибежал волчок, серый бочок, заглянул в дверь и спрашивает: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Я мышка-нарушка, я лягушка-квакушка, я зайчик-побегайчик, я лисичка-сестричка, а ты кто?» «А я волчок, серый бочок, иди к нам жить». Волк влез в теремок, стали они впятером жить. Вот они все в теремке живут, песни поют. Вдруг идет мимо медведь косолапый. Увидел медведь теремок, услыхал песни, остановился и заревел во всю мочь: «Терем, теремок, кто в тереме живет?» «Я мышка-нарушка, а я лягушка-квакушка, я зайчик-побегайчик, я лисичка-сестричка, а я волчок-серый бочок, а ты кто?» «А я медведь-косолапый, иди к нам жить». Медведь полез в теремок, лез, но никак не мог влезть и говорит: «Я лучше у вас на крыше буду жить». «Да ты нас раздавишь!» «Нет, не раздавлю». «Ну так влезай!» Влез медведь на крышу и только уселся, трах, раздавил теремок. Затрещал теремок, упал на бок и весь развалился. Еле-еле успели из него выскочить мышка-нарушка, лягушка-квакушка, зайчик-побегайчик, лисичка-сестричка, волчок-серый бочок. Все целы и невредимы. Принялись они бревна носить, доски пилить, новый теремок строить. Лучше прежнего выстроили. Вот и сказочке конец. А кто слушал, молодец.